Сегодня я решил сделать вид моей машины чуть-чуть лучше. И я решил начать с этим, это с фарами. Вот фары мои, вот какими они стали. И я не знаю почему, но они мне очень не нравятся. Смотрите, какое состояние. Вот она вся такая. Как купил, так и было. С годами только хуже становится все это. Как это я решил устранить? Берем наждачку. И трем все это, пока не исчезнет, пока не станет все ровное. Вот все, разобрал всю морду, снял бампер, снял фары. И сейчас надо будет их почистить. Я буду их чистить и в то же время показывать на разных стадиях, как все это выглядит. Сначала я решил взять эту 240-ю, мне кажется. Потом 800-я будет. Вот как все это выглядит. Это, короче, лак. Кто-то их покрасил лаком. И вот сейчас надо весь этот лак убрать. Оставить голый пластик. Потом лаком покрыть обратно. Как-то так. Ничего сложного. Как бы убирается. Но надо с водой промывать. Лучше будет. Тут еще серое остается. Короче, вот что получилось. Дал этой 240, потом 800, потом 1000, 1200 и 500. И вот такая шагрень получилась. Матовая она. Но зато нету этих расцветов этих от лака. И вот когда ее вытираешь, становится вот такой. Как бы примерно такая она будет.
карпат. Короче, ребята, вот фара получилась. Вот такая фара. Ну, более-менее получилось. Тут есть чуть-чуть проблему. Это из-за того, что вот когда первые слои даешь, первый слой особенно, надо его очень тоненьким заливать. Если налить много лака, то вот такая фигня получается. Даже если чуть-чуть шагрень будет после первого слоя, на нем появятся такие матовые поверхности, ничего страшного, тоненькими слоями. 2-3 слоя такими тоненькими. Ну, потом можно уже нормально делать им блески, все такое. Красил на улицу, попали мухи, все такое, но сойдет. По сравнению с тем, что было, это другая фара. Вот такая. Сейчас и виднее будет ночью, я думаю. Осталось ее собрать. Я из нее все снял, потому что залил еще туда воду с химией и помыл все это внутри. Там была пыль, все такое, от времени скопилось. А она не герметичная, эта фара. У нее вот есть 1, 2, 3, 4. Это все клапана. Через них фара дышит. Вот такое. Такая фара. Так она выглядит. Вторая тоже такая, но она чуть-чуть хуже выглядит. Хорошо покрашенная, но внутри, как у нее тут наверху трещина. Туда вода попала и там очень много грязи внутри. Как бы тоже уже помыл, все нормально, но это лучше выглядит. Вот такие фары становятся после лака. Не знаю, сколько она продержится. Это. Если опять пойдут эти... Пойдет такая же фигня, то уже не знаю. Наверное, пойду куплю это двухкомпонентный лак и закрашу. Вот так. Вот это вторая. Как я говорил, тоже неплохо все получилось. Но тут проблемка чуть-чуть. Я пробовал вытереть все это, но есть грязь внутри. Вот так и будет уже. Никто ей уже не поможет. Ну тоже хорошо выглядит. Нормально. Это хуже выглядело, чем то, что я показывал вначале.